Сказка Айболит. Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться. И корова, и волчица, и жучок, и червячок, и медведица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит. И пришла к Айболиту лиса. «Ой, меня укусила оса!» И пришел к Айболиту барбос. «Меня курица клюнула в нос!» И прибежала зайчиха и закричала: «Ай-яй! Мой зайчик попал под трамвай! Мой зайчик, мой мальчик попал под трамвай!» Он бежал по дорожке, и ему перерезала ножки. И теперь он больной и хромой, маленький заинька мой. И сказал Айболит: «Не беда, подавай-ка его сюда. Я пришлю ему новые ножки. Он опять побежит по дорожке». И принесли к нему зайку, такого больного, хромого. И доктор пришил ему ножки. И заинька прыгает снова, а с ним и зайчиха-мать тоже пошла танцевать. И смеется она и кричит: «Ну, спасибо тебе, Айболит!» Вдруг откуда-то шакал на кобыле прискакал. «Вот вам телеграмма от гиппопотама. Приезжайте, доктор, в Африку скорей и спасайте, доктор, наших малышей». «Что такое? Неужели ваши дети заболели?» «Да, да, да, у них ангина, скарлатина, холерина, дифтерит, аппендицит, малярия и бронхит. Приходите же скорее, добрый доктор Айболит». «Ладно, ладно, побегу, вашим детям помогу. Только где же вы живете? На горе или в болоте?» «Мы живем на Занзибаре, в Калахаре и Сахаре, на горе Фернандо-По, где гуляет Гипопо по широкой Лимпопо». И встал Айболит, побежал Айболит, по полям, по лесам, по лугам он бежит. И одно только слово твердит Айболит: «Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо». А в лицо ему ветер и снег и град. «Эй, Айболит, воротися назад!» И упал Айболит и лежит на снегу. «Я дальше идти не могу». И сейчас же к нему из-за елки выбегают мохнатые волки. «Садись, Айболит, верхом, мы живо тебя довезем». И вперед поскакал Айболит, и одно только слово твердит: «Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо». Но вот перед ними море бушует, шумит на просторе, а в море высокая ходит волна. Сейчас Айболита проглотит она. «О, если я утону, если пойду я ко дну, что станет с ними, с больными, с моими зверями лесными?» Но тут выплывает кит. «Садись на меня, Айболит, и как большой пароход тебя повезу я вперед». И сел на кита Айболит, и одно только слово твердит: «Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо». И горы встают перед ним на пути, и он по горам начинает ползти. А горы все выше, а горы все круче, а горы уходят под самые тучи. «О, если я не дойду, если в пути пропаду, что станет с ними, с больными, с моими зверями лесными?» И сейчас же с высокой скалы к Айболиту слетели орлы. «Садись, Айболит, верхом, мы живо тебя довезем». И сел на орла Айболит, и одно только слово твердит: «Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо».
А в Африке на черной Лимпопо сидит и плачет в Африке печальный Гипопо. Он в Африке под пальмою сидит, и на море из Африки без отдыха глядит. Не едет ли в кораблике доктор Айболит? И рыщут по дороге слоны и носороги, и говорят сердито, что ж нету Айболита. А рядом бегемотики схватились за животики, у них у бегемотиков животики болят. И тут же страусята визжат, как поросята. Ах, жалко, жалко, жалко бедных страусят. И корь, и дифтерит у них, и оспа, и бронхит у них, и голова болит у них, и горлышко болит. Они лежат и бредят. Ну что же он не едет, ну что же он не едет, доктор Айболит? А рядом прикорнула зубастая акула. Зубастая акула на солнышке лежит, а у ее малюток, у бедных акулят, уже 12 суток зубки болят. И вывихнуто плечико у бедного кузнечика. Не прыгает, не скачет он, а горько-горько плачет он и доктора зовет. О, где же добрый доктор? Когда же он придет? Но вот, поглядите, какая это птица. Все ближе и ближе по воздуху мчится. На птице, глядите, сидит Айболит. И шляпою машет, и громко кричит. Да здравствует, милая Африка! И рада и счастлива вся детвора. Приехал, приехал, ура! А птица над ними кружится, а птица на землю садится. И бежит Айболит бегемотиком, и хлопает их по животикам, и всем по порядку дает шоколадку, и ставит им градусники. И к полосатым бежит он тигрятам, и к бедным горбатым больным верблюжатам, и каждого гоголем, каждого моголем, гоголем, моголем, гоголем, моголем почет. 10 ночей Айболит не ест, не пьет и не спит. 10 ночей подряд он лечит несчастных зверят и ставит им градусники. Вот и вылечил он их, Лимпопо! Вот и вылечил больных, Лимпопо! И пошли они смеяться, Лимпопо, и плясать, и баловаться, Лимпопо. И акула-каракула правым глазом подмигнула, и хохочет, будто кто ее щекочет. И малютки-бегемотики ухватились за животики и смеются, заливаются, так что горы сотрясаются. Вот и Гипа, вот и Попа, Гипопо, Гипопо. Вот идет Гипопотам. Он идет из Занзибара, он идет в Калиманджаро. И кричит он, и поет он: слава, слава Айболиту, слава добрым докторам.